Приветствую всех обитателей канала, чата, телеграм-группы, ну и тому подобное. Сегодня видео необычное. Это усилитель был Кумир, стал 5E акустик. На базе Кумира переделал усилитель, точнее Кумир 001 переделал. Что было проделано? Заменена куча деталей, доработана схемотехника. Что я там заменил? На что я заменил? Как я доработал? Этот вопрос вообще не по адресу. Это как спросить у миллионера, как он заработал свои миллионы. Ни один миллионер вам об этом не расскажет. И я вам не расскажу, как я его доработал. Вот. Я хочу поделиться тем, основная задача этого видео показать, что советский усилитель, если приложить знания, руки и современные компоненты, можно получить офигенный звук. Можно получить хороший вид. Ручки еще будут заменены. Вот. Значит, панель была вся отшлифована, старая краска вся снята до алюмишки, покрашена в черный цвет. Дальше нарисована такая же панель, где нужно какие надписи. Вот. Закинута в ЧПУ станок и лазером сжжен, убран слой краски. Мы видим эту надпись, это мы видим алюмишку саму. Так как она белая, мы ее и видим. Вот. Дальше разобрал, где нужно было покрасить, покрасил и тому подобное. Детали здесь уже влупил, я еще до конца не доделал, но уже больше 4000 потрачено только на покупку деталей, не считая работы, покраски, ну и тому подобных вещей, блин. Там панельку вам такую, например, если кто-то в хорошем состоянии будет продавать, он за нее попросит там 2-3 тысячи рублей. Только за панельку. Ну и представьте, сколько это стоимость, себестоимость выходит данного усилителя после переделки. За 20-ку точно перевалит. Здесь еще нужно убрать выходы, точка-тире, поставить туда банано-разъемчики, чтобы быстро можно было подключать. Вот. 5 диновские. Здесь добавится RCA разъемчик один, чтобы можно было юзать с разными проводами, с разной техникой. Ну, короче, вот так вот стал выглядеть. Просто шикардос. Маяк такой же станет со временем. Вот. А сейчас я хочу продемонстрировать, как оно играет, как оно звучит, как играет на вот этой акустике. Демонстрирую, что это именно Кумир работает. Слушаем. Давайте чуть потише сделаем. То мало ли микрофон будет забивать. Запись на телефон, это понятное дело, да. YouTube может какие-то песни у нее забанить. Поменяем чем-нибудь с вокалом, чтобы было. Кузьмина точно не банит, знаю. На Рутубе ничего не банится. Как записал, так и выложил. На Ютубе может ограничения выставить в разных странах. Типа нельзя смотреть видео. Придется музыку вырезать оттуда. На ту, на которую наложит. А если кому интересно, на Рутубе без цензуры, скажем так. Ты пришла ко мне. Я не мог поверить чуду, но в душе моей весна. Я тобою очарован, светлый ангел неземной. Поменяем трек. Я любовью около. Ну вот такой вот. I've never felt this way. Чуть в стиле джаза.
to heal the hurts. And so I'm giving you a part of me. Please don't return Я думаю, хватит. when you're done. В общем, на данном этапе времени у меня нету оригинального, как он звучит. В недалеком будущем появится. Этот усилитель еще будет находиться у меня. И я запишу, поставлю рекордер, поставлю микрофоны, запишу, как звучит стандартный кумир, и запишу то, что звучит у меня после переделки. Будет такая возможность. Данный усилитель уедет к другу в Южно-Сахалинск. Он его уже ждет, не дождется. В общем, как-то так. Второй кумир буду переделывать, и тоже он уедет еще к знакомому одному, скорее всего. Вот. В общем, звучит шикардос. Вот. Единственное, что здесь 35 ватт. Вот. Мой, например, 100 может выдать, да, с таким же качеством. Этот 35 ограничения. Ну, для небольшой комнатки и соседей там не пугать, то вообще просто звук шикарно смотрится, красиво. Что тут сказать. Краска, она двухцветная, скажем так, да. Вот так вот будем смотреть, он будет серым, коричневым казаться. Она переливается, короче, в зависимости от того, с какой стороны на нее смотреть. Интересная краска, короче, сверху. Мы видим, коричневый стал. Так, темно-серый, коричневый, темно-серый, коричневый, в зависимости от куда падает свет. Ну, короче, слушайте в наушниках, поймете весь кайф и радость, они просто в телефоне. Вот, на этом у меня, в принципе, пока что все. Самая главная информация это было показать, что у него есть потенциал. Если приложить руки, знания и современные компоненты, можно получить хороший звук. На этом все. Всем хорошего звука, мира, добра и пока.